Пригнал ветер с севера тучи, чую Арктики злое дыхание, и дождик холодный колючий вызывает негодование. Еще вчера было плюс 28, и в танце кружили стрекозы, а сегодня поздняя осень, синоптиков сбылись прогнозы. А как же без бабьего лета, без томной его красоты, без бледных полос рассветов, без рыбалки до темноты? Еще, быть может, октябрь заструится потоком ярких лучей, и успеем мы насладиться нежной прелестью ласковых дней. Будем ждать, приготовим корзины для упругих осенних опят, что под сенью широкой осины под листвой прошлогоднюю спят. Дрожит под ветром трава. Конечно, не будет уже 28, но точно будет еще 22, когда придет золотая осень.